Вот за эти 2 недели я нахватался, сука, лени. И чтобы лень не отыметь, я должен буду потерпеть. Чтобы ее как следует поиметь, я прибегу к своему любимому кардио супер упражнению в гору. Кстати, посмотрите, какая красота. Тут на этой кардио горе силы такое большое пополнение. Ну, прям приятно, просто и радостно посмотреть. Офигительно просто. Надо показать класс молодежи. Добро, друзья.